Мария, здравствуйте. Сегодня мы с вами встретились, чтобы получить обратную связь о нашей с вами совместной работе. Вы к нам, собственно, пришли с задачей решить квартирный вопрос. Мы помогли вам выбрать объект недвижимости, и, собственно, после успешной сделки мы приступили к следующему этапу, это создание дизайн-проекта и далее его реализация в вашем пространстве. У нас были особенности, работа была построена удаленно, и потому интересно услышать вообще ваше мнение. Давайте пройдемся по этапам. Какие вообще у вас были ожидания от работы с нами и насколько вам было комфортно? Поделитесь, пожалуйста. Ну, ожидания были увидеть конечный результат, целую готовую квартиру, в которой Мгм. можно зайти, в которую можно зайти и жить. Мгм. Конечно, сколько там, месяца 3 длился этот ремонт. Были всякие моменты, но Ну, ремонт, да, все бывает. да, ремонта, понятно, всякое бывает, но результат оказался замечательным. То есть мы Мгм. вошли и смогли жить. Вот уже Хорошо. мы Мгм. год живем в квартире, в принципе, претензий нет никаких. Мгм. Ну Ну, супер. Зашли уютно, комфортно, то есть это ваше, да? да, да. Кстати, Скажите. все нам понравилось с дизайном, Мгм. потому что всё оказалось очень довольно-таки удобно. Удобно в использовании сейчас, Мгм. ну и гармонично. Да, вот, кстати, планировку, которую подобрал, дизайнер, то есть в быту я так поняла, что она вам подошла, то есть она оправдала тоже, скажем так, ваши ожидания, да, по Да, пространству? Мгм. да-да-да. Хорошо. Скажите, а по материалам вы остались, довольны тем материалом, который мы подобрали для вас? Ну да, Мгм. да, в принципе, к материалам вопросов нет. Мгм. Я поняла. Скажите, еще такой вопрос. У вас, до нас был какой-то опыт, может быть, по ремонту или дизайну? Сталкивались с чем-то уже? Нет, не было. Не буду, мы у вас первые, да? У меня первые. Ну, мы рады, что мы тогда оправдали звание первых и, собственно, ваши ожидания. Ну, еще такой вопрос. Скажите, порекомендуете нас своим друзьям, знакомым, если вдруг они у вас спросят? Конечно, порекомендую. Ой, ну все, нам очень приятно. Здорово, что вы поделились. Спасибо вам большое. Вот, тогда до новых встреч. До свидания. Спасибо.